привет! Сегодня я вам расскажу о различных видах костров. Костер почти один из самых важных условий выживания. Костер согревает, дает возможность просушить одежду. На костре мы готовим пищу. Каждый вид костра обладает своими достоинствами и недостатками. Для костра на Де нам понадобятся сухие бревна. Здесь в лесу их полно. Есть несколько способов укладки костра на Де. Первый способ: берутся 3 сухостойных бревна толщиной 30 см и длиной 2-3 метра. Ложим одно бревно и вбиваем колышки, чтобы оно не укатилось. Так 4 колышка. Второе бревно укладываем сверху. Вот это бревно обтесываем по всей длине. У нас получилась такая борозда. Здесь мы будем разводить пламя. Огонь разводится с помощью углей или тонких веточек. А затем сверху укладывается 3-е бревно. Добившись равномерного пламени, кладем 3-е бревно. Плюсы: отлично подходит для обогрева ночью, обладает длительным горением, горит 9-10 часов, требует незначительного ухода. Можно чередовать сухие бревна с влажными, так они будут подсыхать и постепенно разгораться. Минусы: сложен в изготовлении, требует практики. В следующем видео смотрите о кострах: шалаш, колодец и звезда.